Бывает любовь и в очень зрелом возрасте, когда кажется, что ее уже ожидать и не следует. Но я точно знаю, что есть такие случаи, когда люди и в 60, и в 70, и даже за 80 вспыхивают этим благородным сильным чувством. Лебединая песня. До старости прожив в семье, с прекрасной женою и сыном, он, как запасной на скамье, своей игры ждал выбить клином. Лет в 70 встретил судьбу, свою половинку, поверив, Господь услыхал ту мольбу, что тайно ему он доверил. Старушку, как сам повстречал, мгновенно друг друга влюбились, то две половинки начал, последний шанс им озарились. И юность вернулась в сердца, препятствия им не преграда. С любовью пройдут до конца, любовь в зрелой жизни награда. За все ожидания судьбы, большое терпение и веру. Теперь не пугались борьбы, ругают семье, знайте меру. Старик, ты с ума не сходи, напутствует сын, даже внуки. Тот верит. Вся жизнь впереди, шагая с любимой без скуки. Кровь страстно пылает у них, вновь танцы позвали и песни, всплеск в жизни, какой-то триптих. Зачем тратить время на сплетни? Нет возраста в сильной любви, подарок небес, он чудесный. Любовь эту благослови, когда придет, то вопрос вечный.